Много лет человечество задается вопросом, как прожить как можно дольше. Жительница Бердянска Милания Иосифовна Столбун точно знает ответ на этот вопрос. Ведь на днях она отпраздновала свой столетний юбилей и с удовольствием пообщалась с нами. Я мясо мало ела, я больше рыбу ела, потому что я у детства, отец был рыбак. Муж работал в рыбзаводе. И больше все рыба, рыба, рыба. А потом уже, когда уже годы подошли, уже на пенсии, я ездила в Трусковец, дикарем там, куплю там за путевочку, за 40 там, квартирку где-то с ним. И пила водичку. Вот это вот, может, и может, мое долголетие и тяну, тяну я. Милания Иосифовна никогда не боялась трудностей и тяжелой работы. В ее семье, где росли она и еще пять братьев и четыре сестры, работать все начали с 12 лет. Вначале на виноградниках винзавода, а потом в порту. В этот день Миланию Иосифовну поздравили не только родственники и близкие люди, но и представители городских властей, активисты микрорайона. От лица народного депутата Украины Александра Сергеевича Пономарева, от лица депутата городского совета Сергея Олеговича Ткаченко, от себя лично, от всего творческого коллектива Дома культуры АО «Бердянский рай я пришла поздравить вас с юбилеем. Большое. Мы гордимся вами, мы будем брать пример с вас обязательно.